Рябинник. Несколько меньше дерябы. Характерной особенностью является трехцветная окраска верхней стороны тела. Голова серая, спина коричневая, хвост очень темный, кажется почти черным. Если смотреть на птицу снизу, темный хвост контрастирует с белым брюшком, под хвостем и исподом крыла. Горло и грудь красивого золотисто-рыжего цвета, с большим количеством разнообразных черных пестрин. Половой диморфизм не выражен. Обитатель лесов, лесистых равнин, холмов и гор, богатыми полянами. Местами встречается в садах и городских парках. В летнее время питается в основном различными беспозвоночными, в осенне-зимний период – плодами,